Гончаренко центр, де зв'язку і в мене дуже прикольний сьогодні гість Леонід Штекер. Це журналіст. Він себе представляє як більше вільний журналіст. Був головним редактором Одеса Дейлі». але я особисто просто зачитуюсь його Фейсбуком в першу чергу, тому що мої думки абсолютно не погоджуються з тим, що він пише. І сьогодні ми будемо говорити про та да дам. Гадайте що? Мова українська мова найтригерніший момент для всіх українців, та якою мовою будемо говорити, українська чи російська? Чи має право російська мова жити далі в Україні в устах Одеситі? Одеська мова, або як ще кажуть, одеський язик? От найчастіше те, що я чую від Одеситів на вулиці, це те, що вони не говорять російською, а вони це називають саме. Одесский язык. Я читал научную статью, в сборнике статью на эту тему. Прежде всего, здесь нужно говорить, что Одесса была еврейский город. То есть Одесса являлась центром еврейской культуры, где были расположены еврейские газеты и так далее, выходили, выходили печатные органы и так далее. И евреи в Одессе говорили на Идыш. Это был основной еврейский язык. и, Ну, то есть был еще еврей, естественно, он стал возрождаться, но э, одесские евреи в основном говорили на идиш. И когда в начале 20 века начался переход евреев от идиш на русский язык, а потом... Уже советское время, он, скажем, стал постоянным переходом, то очень многие обороты, которые существовали в Идише, построение фразы, они перешли в русский язык, вот в Одессе, именно в силу того, что люди, которые перешли с Идиши на русский, они так говорили. Это касается, кстати говоря, не только Одессы. Это было характерно для Львова, это было характерно для очень многих городов Украины. А какие это вот были фразы, да, такие, что популярные? Ну, вот, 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 например, моя мама любила вспоминать, что есть в Одессе, говорят, давай возьмем троллейбус. Не сядем в троллейбус, а давай возьмем троллейбус. Вообще, это построение фразы из немецкого языка. То есть мы возьмем троллейбус и поедем на троллейбусе это дата. А действительно это говорили. Очень много было подобных обращений. Ну, допустим, в Одессе очень долгое время сохранялось обращение мадам. Причем, когда мы сейчас говорим это, мы воспринимаем это как такое саркастическое обращение. А в принципе в Одессе еще в 50-е годы обращение мадам к даме было совершенно естественным. Ну, это выглядит очень красиво. Мадам. А мисс? Нет, вот именно мадам. Да, именно мадам. Дело в том, что кроме евреев большую роль сыграли в одесском языке французы, которых было очень много до революции, итальянцы, которых было очень много, а было мало. А вот итальянцы и французы, это было очень много, тем более, что французский язык был языком русской аристократии, поэтому французский язык тоже сыграл свою роль в Одессе. Очень забавно это наблюдать, когда читаешь филитоны начала 20 века Власа Дорошевича или Оверченко, его... его филитоны из Одессы, это очень хорошо все читается там, вот те обращения, то, что в Одессе звучало иначе. Но с течением времени все это стало умирать, потому что... То есть, э... вот подведем, да, пиццу, что одесский язык, вот специально кажу язык, чтобы всех там прям типало, это <laughs> был такая, да, суміш. идишу, Российскую мову, французскую, итальянскую. Ну, это да. очень много, да, в одном. Да, за это, кстати говоря, Солженицын, он очень ехидно отзывался о южно-русской школе писателей, например. То есть он не считал, что это, Южно, что это русская школа писателей, имеется в виду Бабель, вот, Олеша, Багрицкий. То, что называется южнорусская школа писателей, одесские писатели, он считал, что это не писатели, потому что у них не русский язык. А я вот теперь читал, что неаполитанский язык умер именно после появления государственного телевидения в Италии, когда все стали говорить на другом языке. А там различия очень серьезные. То есть, в принципе, один из потенциальных языков Российской империи, да, был одесский язык, но в Российской империи у каждой в каждой области был свой язык. То есть, как говорили в каждой области, он отличались произношения, отличались слова. Я учился в Омске. В Омске говорят «редить», торговаться это «редить». Это слово незнакомое на юге. Mm -hmm. То есть у каждого были свои особенности. А вот тут mm -hmm. прям ключевое я чую, да, что «був», Да, удейская мова была. То получается, что то, что сейчас одесситы называют прикрывая, что это удейская мова. По факту это не удейская мова. Это может какие-то там наши, а... да, там диалекты, какие-то там, да. Додати... И да, там, я не знаю, здесь, акценты, наверное, да, Здесь, понимаете, в чем дело? Язык, он хранит память поколений. Язык ⁇ это прежде всего традиция. И вот то, что был одесский язык, это был язык, который показывал, как возникала Одесса. Понимаете, язык в нем нес в себе память. Ото є як вона возникала. Поляки, які теж е, були да, під е, цим Савком, да, під да. цим колпаком. Але тим не менше, сьогодні, якщо ми приїжджаємо в Польщу, Варшаву, я ніде не чую від поляків, вони не знають російської мови. Е, вони українську з нами ще можуть знайти якісь там спільні слова, і то не всі. Бо якщо там кажуть, що польська і українська вони схожі, це не так, коли ти починаєш їх вчити. От поляки якось змогли це перейти, забути все російське. І начать свою культуру, ну, ну не можно сказать сначала, но тем не менее, з, просто эксперты чуть Я эту часть. понимаю. Ну, во-первых, я хочу сказать, что то же самое было и в странах Балтии. Я помню, когда я приезжал в командировки, я провел три месяца в Вильнюсе. Ну, во-первых, наши наладчики, все литовцы, они все говорили на литовском языке и только ругались матом на русском. Uh -huh, uh -huh. Это было очень хорошо видно. Вот. А самое главное другое, они вообще не понимали, как можно не говорить на родном языке. То есть вот меня там спрашивают, ты, ты знаешь еврейский язык? Я говорю, нет, не знаю. Ну как это может быть, чтобы не знать? Род...? То есть для них это было естественно. И в странах Балтии очень быстро решилась проблема с языком. Но здесь есть один очень важный нюанс. Во-первых, надо понимать, что... У них не было вот этих 20-30-х годов. У них э, все это закончилось буквально за 8 лет, то есть стали номер в 53-м, и начинается относительно, относительно свободная жизнь по советским меркам. У них существовало э, четкое понимание э, языка и его роль, и он и был совершенно другим. Там да. российская мова вона не настільки их поглинула, чтобы да, они э, как-то хапались за эту российскую мову, что она их всех объединила. Да, об да. Mm -hmm. ну здесь, здесь в Украине совершенно другая ситуация, абсолютно другая, чем в странах Балтии и Польши, на мой взгляд. Поэтому здесь я не считаю, что... То есть, когда... Я был в командировке в Вильнюсе, я старался максимально в разговоре пользоваться литовскими фразами, потому что, ну, как бы, ну, мне не очень хочется выглядеть белой вородой. Украина на момент э, создания независимости, она была двуязычной страной. От знаєте, що цікаво От дні. Перше такий момент тут хочеться знаєте, підбити підсумок, щоб всім було зрозуміло наша ідея, що да. там, одеський язик, одеська мова, вона як така вже не існує, тобто її нема. Нет, те, що ми нет. говоримо зараз, там якщо хтось в побуті використовує російському, то вона таки називається російська. У нас наші соцмережі, основні Гончаренко-центри, вони скеровані на те, що. І спочатку я думала, що ми робимо опитування, питаючи людей, якою мовою вони розмовляють вдома. Але потім я зрозуміла, що все це переростає вже в якесь таке справжнє дослідження. Підходиш, от, наприклад, там, до молоді, і найчастіше він може відповісти тобі українською, але завжди зізнається, що вдома він говорить російською. В той час, як е, от майже по всій Україні, я бачу зовсім іншу тенденцію, що все більше і більше люди особливо молодь, да, візьмемо. С этим да, поколение, что они все больше говорят украинскую. Понимаете, в чем дело? Одесса очень специфический город. Надо понимать, что э, мы говорили, что Одесса был до революции это был еврейский город. Но евреи в массе своей уехали, а погибли во время Второй мировой войны огромное количество евреев, а потом, которые приехали, они в конце концов уехали в годы в, в первые годы независимости в перестройку и так далее когда стали выпускать. Кроме того, Одесса являлась городом отставников, этого тоже не нужно забывать. То есть в советское время прописаться в Одессе было невозможно, только прописывали только тех, кто являлись отставниками, офицерами советской армии. Поэтому в Одессе огромная прослойка людей это офицеры бывшие офицеры советской армии и те их дети штучное но якщо... mm. вот так вот вырезняла людейки тільки... но это міх... но это я по я понимаю что искусственно совершенно mm -hmm. сами согласен но проблема в том что это было это было да, да это хочешь. было в огромных масштабах огромное число людей подессе не являются э, как бы не родились в Украине они оказались в Украине потому что в их, они родились где-то там по всему бывшему Советскому Союзу, и их родители приехали сюда, потому что после отставки они имели право поселиться. поселиться. Кстати говоря, огромное число пропагандистов, вот всех этих работников идеологического фронта, политработников Советской армии, они приехали, приехали сюда после окончания своей срока службы. Николаев был город корабелов, он не рассматривался, как вот город, куда приезжают после отставки. А mm -hmm. в Одессе таких было очень много. Русский язык был языком общения. Почему евреи стали переходить от тидиш на русский? Потому что до революции это была замкнутая группа, она не касалась всех остальных. То, про что мы говорим, да, это поколение 50-60-70 лет. А у нас є сьогодні молодь. Та да, там 20, 30, 40 років я це все буду вважати за молодь, і от мені цікаво, що їх думка в Одесі все ж таки, що вони хочуть продовжувати традицію російської мови. Хоча ну можна да, сказати, що насправді це ж як нав'язування було я не, не білю судити на цю тему.